В глубинах южно-техасского лесного массива, в чаще зарослей, группа львов, когда-то привезенных для программы по восстановлению популяции экзотических хищников, игриво носилась около старой заброшенной свалки. Объемистая пластиковая емкость, прежде служившая тарой для пищевого масла, катилась по иссохшей почве, подгоняемая знойными порывами ветра. Молодой любопытный лев склонил голову, обнюхивая предмет. Затем он погрузил морду внутрь, изучая ароматы. Остатки пищи на стенках заставили его попытаться слизать их. Голова ушла глубже и не смогла высвободиться. Жесткий, потрескавшийся пластик с узким горлышком плотно обхватил его шею. Он начал дергаться, впадать в панику, трясти головой и кататься по пыльной земле, но емкость не сдвигалась. Сородичи поначалу наблюдали за его метаниями, но, не зная, как помочь, вскоре отошли и продолжили забавы. Лев носился по округе, натыкаясь на ветви, камни, все еще надеясь, что что-то поможет сбросить ненавистный плен. Но каждое движение усугубляло его состояние, боль в горле нарастала, а края тары впивались все глубже. В конце концов, измученный и напуганный, он покинул Прайд и умчался в чащу. Не видя, почти не чувствуя и не слыша, он бродил без цели. Прошли дни. Сначала он еще пытался бороться. Потом просто шел, как призрак. Тело его истощилось, ребра выпирали из-под иссохшей кожи. Шерсть, некогда густая и золотистая, теперь сбилась в колтуны, вылезая клочьями. Пластиковый плен душил его. Он мешал дышать, удерживал жар. Его лапы все чаще подкашивались. Он перестал рычать, перестал сопротивляться. Просто двигался вперед, медленно, неуверенно. Над ним кружили грифы, учуяв слабость и близкий конец. Другие звери избегали его, словно чувствуя нечто противоестественное, обреченное. Зрение помутнело. Слух ослабел. Головная боль гудела внутри, будто череп готов был расколоться. Это был мучительный кошмар. Без влаги, без тени, без признаков жизни вокруг. Его шаги волочились по раскаленной, потрескавшейся земле. Его сердце цеплялось за последнюю крупицу надежды. На 7-е сутки он был почти мертв. Лишь прерывистое дыхание выдавало признаки жизни. И тогда, по воле случая, он вышел из леса. Впереди лежали чужие владения. Пахло непривычно людьми, асфальтом, техническими жидкостями. Он переполз через разрушенное ограждение бывшей фермы и выполз на шоссе, там, где начинался жилой пригород. Впервые в жизни дикий лев пришел к людям. Не для охоты, а в поисках спасения. Марк и София, молодая пара путешественников из Колорадо, возвращались в мотель после дневной экскурсии. Внезапно они заметили, как из зарослей на проезжую часть вышло существо. Марк резко затормозил. Они увидели льва. Вернее, его подобие. С пластиковой емкостью на голове. София вскрикнула, но сразу поняла, он не атакует. Он был обессилен. Он просто стоял на дороге, пошатываясь. Он был так худ, что напоминал оживший скелет. Его шерсть была грязной и редкой, а походка — шаткой, словно он вот-вот рухнет. Марк дрожащими руками достал телефон и набрал номер службы спасения парка. Следуя инструкциям гида, София вынесла бутылку воды и энергетический батончик. Она осторожно положила их на обочину, отступив на расстояние. Диспетчер подтвердил, что спасательная команда уже выехала.
попросил отметить местоположение и не приближаться. София крепко сжала руку Марка, наблюдая, как лев лег на землю, тяжело дыша. Он достиг предела. Через полчаса прибыл грузовик. Двое рейнджеров, Алекс и Дэвид, вышли с транспортной клеткой, седативными средствами, веревками и режущим инструментом. Алекс осмотрел льва и подал знак отойти. Дэвид прицелился из ружья с транквилизатором. Щелчок, дротик вонзился в заднюю лапу. Через минуту лев обмяк. Они подошли, проверили дыхание, пульс, реакцию зрачков. Емкость была спрессована грязью и отходами. Алекс взял ножницы и начал аккуратно разрезать твердый пластик. С каждым слоем обнажалась глубокая рана. Кровь, гной, ссадины, врезавшееся горлышко. Наконец, плен упал. Голова льва была в ужасном состоянии, глаза впали, нос потрескался, уши обвисли, вся морда в царапинах. Они бережно обернули шею тканью, перенесли его на носилки и поместили в клетку. Дэвид закрыл дверцу, а Алекс тяжело вздохнул. Он повернулся к паре и тихо произнес: «Вы только что сохранили ему жизнь». Марк кивнул. София смахнула слезы. Она знала, они поступили верно. Грузовик рванул с места и скрылся вдали. Лев спал в клетке. Его грудь едва поднималась. Он был на краю, но теперь у него был шанс. В медицинском центре национального парка команда ветеринаров была наготове. Льва поместили в изолятор, подключили к капельницам, ввели антибиотики, стабилизаторы, противошоковые препараты. Шею обработали, зашили, наложили повязку. Его мыли, чистили, фиксировали язвы и повреждения. Он оставался без сознания, но его сердце билось. Ночью дежурные сменяли друг друга. Первую пищу, жидкий мясной бульон, ввели через зонд. Утром он открыл глаза. Спустя 2 недели лев начал подниматься. Его кожные покровы заживали, шерсть отрастала. Он начал тихо рычать, как подобает хищнику. Его выпускали в огороженный вольер, тренировать походку и дышать свежим воздухом. Он возвращался к жизни. Через месяц Алекс и Дэвид погрузили его в полузакрытую клетку и отвезли обратно, в дикую зону. Лев вышел, почувствовав под лапами родную почву. Постоял. Из кустов поднялись головы других львов. Он сделал вдох и медленно пошел вперед. Прежде чем скрыться в зарослях, он обернулся. Его взгляд встретился с глазами 2 людей, подаривших ему спасение. Это было безмолвное благодарное прощание. А затем он исчез. Позже Марк и София были отмечены на Техасском фестивале защиты дикой природы. Они рассказали эту историю со слезами на глазах. Их слушали сотни. И сотни вдохновились. Алекс и Дэвид продолжили свою незаметную работу — охранять, спасать, предупреждать. А та самая пластиковая емкость теперь хранится в Центральном музее при парке как символ. Напоминание о том, каким трагедиям ведет безответственное загрязнение окружающей среды. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Поделитесь, пожалуйста, в комментариях. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал. До новых встреч!